Это самое необычное мороженое, которое я когда-либо видел. Особенно понравится тем, у кого есть дети. Это точно. Его прямо при вас сделают в форме разных животных. Лягушонок, львенок, олененок, зайчик, либо свинюшка. Стоит 3,50. Кого ты выбрала? Лягушонка. Ну, а значит, я буду есть львенка. Как тебе? Вкусно и красиво. Я вот соглашусь. Место называется Боба, находится в Барселоне. Адрес, как всегда, в описании.